Всем привет! Вот такой вот объект нам достался. Это домик в деревне. Ну, здесь никто не будет жить, здесь будет как столовая у фермера. То есть здесь работники сельского хозяйства будут обедать, отдыхать в полдень. То есть нам предстоит все это сбить, штукатурку, все это зачистить, загрунтовать и поштукатурить. Идеальных стен никто у нас не требует, то есть чтобы это было чисто, аккуратно. И все это мы покрасим. Ну, поехали, посмотрим, что из этого выйдет.